Мне несколько ночей подряд снился один и тот же дом. Старый, деревянный, с темными окнами и лестницей, которая скрипела даже во сне. Каждый раз я стояла на втором этаже перед закрытой дверью. Из-за нее кто-то тихо стучал 3 раза. Я никогда не открывала, но однажды во сне услышала голос: «Ты все равно вернешься». Утром я шла по знакомой улице и вдруг остановилась. На краю стоял заброшенный дом, тот самый. Я смотрела из окна, когда сверху донесся стук 3 раза. Скажите, вы бы открыли эту дверь?